это такое врожденное качество, иногда хорошее, иногда не особо хорошее, гиперчувствительность к несправедливости и желание вот с этой несправедливостью бороться. Иногда заводило в разные, в общем, ситуации, иногда проблем это создавало, иногда наоборот, помогало обрести новых друзей. Вот. Но тем не менее, я думаю, самое главное это вот внутреннее какое-то неприятие несправедливости и желание вот борьбы с ней. Ну, я бы не сказал, что я успешен для начала, наверное, да, потому что, ну, по-любому есть люди куда более успешные, есть люди, которые достигли большего, есть люди, которые внесли больше вклад в развитие общества, в саморазвитие в том числе. Вот, поэтому назвать это успехом сложно, но определенно мы тоже вносим большой вклад. Я один этого не делаю, мы это делаем с командой, командой неравнодушных людей, которые каждый день стремятся вот как раз-таки защищать наше общество, да, и поэтому мы набивали шишки. Поначалу, если мы говорим про фонд, когда я начинал работать в Есболпора, я не знал вообще, что необходимо делать. Я не знал, какие меры нам надо предпринимать для того, чтобы защитить нашу нацию. Вы же знаете, то, что Казахстан находится на 8-м месте в мире по употреблению наркотиков. Это ужасающая статистика, это угроза национальной безопасности, это угроза нашему будущему. И когда ты с этим сталкиваешься, не имея на руках ни ресурсов, ни людей, ни возможностей по сути своей, ты просто в голом поле, и ты не знаешь, что надо делать, и даже не знаешь, где находится этот враг, грубо говоря, да, то ты сильно теряешься. И вот на пути к тому, чтобы обрести общее видение того, как нам надо бороться, что нам надо делать, я успел набить шишки. Я успел ошибиться, я успел довериться не тем людям, я успел где-то совершить ошибки, о которых я жалею, например, где иногда мы могли помочь людям, но не смогли помочь. Из-за моей где-то невнимательности, где-то из-за того, что мы тогда были недостаточно опытными, да? Но, тем не менее, я думаю, это тот этап, через который каждый на своем пути проходит. И кәдімгі қарапайым просто рахмет десе сол да жақсы. Это самая главная мотивация, потому что вы сами знаете, работа в общественном секторе, да, на общественность, это работа, которая требует большого количества усилий. Это не с 9 до 5, это не 5 дней в неделю, да, это перманентно. Ты находишься в отпуске, все равно ты занимаешься этим делом. Ты в воскресенье в 3 часа ночи можешь куда-то ехать, что-то делать, как бы, да, вот. И это не ради денег, это не ради какого-то статуса или еще чего-то. Это чисто ради того, чтобы сохранить нашу нацию, сохранить наше общество, защитить наше будущее и наших детей по сути своей. И вот когда ты слышишь слова благодарности от окружающих, когда ты видишь то, что нашу работу ценят, да, одан басқа ешқандай мотивация жоқ. Ну, у нас постоянно рабочий день, что мы уже привыкли, по сути своей, да, и поэтому сложно сказать, что есть какой-то определенный рабочий, напряженный рабочий день, но так как мы сильно отдаемся в процессе работы, это и переговоры, это и практическая работа, где-то работа руками в том числе, да, по сути своей очень много энергии уходит вовне, мы этой энергией делимся в общество, мы этой энергией делимся в мир, поэтому для меня очень важно успеть восстановиться, побыть одному, просто қарапайым кітап оқып, либо бір сериал, фильм қарап, уақытым болса дегендей. Вот так вот просто посидеть самому, побыть наедине с собой, порефлексировать, побыть с друзьями, просто насладиться результатами своей работы. Потому что когда ты вне работы, да, когда ты просто со своими близкими людьми, ты понимаешь, что ты не зря работаешь, и вот это вот тебя еще больше наполняет и восстанавливает силы, по сути. Есть ряд таких примеров. Это люди, которые были моими наставниками, это мои преподаватели, это мои родители, это мои близкие друзья, которые вдохновляют своими примерами. Их всех перечислять, по сути, это большое количество времени займет, но их много, потому что каждый из них дает так или иначе своим жизненным уроком, либо прямыми какими-то советами дает то направление, которое вот помогает быть лучше и делать мир лучше. Поэтому, да, примеров очень много. Ну, шукур, мы меняем. Вот, я думаю, это касается всех, в принципе, с кем вы проводите интервью, мы меняем. И желание, безусловно, есть, оно воспроизводится, оно сейчас осуществляется. К примеру, вот только в этом месяце, мы сейчас снимаем в ноябре, и вот за октябрь мы заблокировали собственными силами 8 наркомагазинов, которые работали по всей республике. В одном наркочате, вот этом вот в Телеграме, да, сидело больше 300 тысяч подписчиков.
по всему Казахстану. Это не только там столица, либо Алмата, это Бүкіл Казахстан халка. И мы заблокировали 8 таких вот наркомагазинов собственными силами. Это тысячи спасенных жизней, это тысячи, миллиарды, наверное, тенге, которые остались в нашей экономике, они ушли в тень, либо не ушли за границу и не были потрачены на то, чтобы спонсировать смерть наших людей, да, вот. И я думаю, это крутые вещи, которые мы с командой делаем, и вот, по сути, мы продолжаем это делать. Вот наши цели. Хороший вопрос. Вот, честно говоря, ойлаған жоқпын. Наверное, самое главное – это ставить самые высокие цели, недостижимые цели. Надо ставить недостижимые цели и стремиться их достичь. И тогда, быть может, ты их и не достигнешь, но тем не менее, оборачиваясь назад и видя тот результат, которого ты получил, ты будешь понимать то, что была проделана большая работа. Это первое. Второе – быть готовым пахать. Мир – это не инстаграмная картинка, и надо пахать. Не бывает ничего такого, что ты в течение минуты за какой-то рилс, да, успел побыть бедным, и тут стал каким-то успешным и так далее. Так не бывает, так не работает. Надо пахать. Это слезы, это пот, это кровь, это труд, это бессонные ночи, это нервы, очень много нервных клеток. Но это окупается. Надо пахать и не забывать об этом. И третье, наверное, әрқашан сәлем түзу болу керек. В погоне за успехом, за достижениями, за каким-то достигаторством нельзя забывать самое главное, надо быть человечным. И надо помнить про общечеловеческие ценности, про уважение, про ценность нас как людей. У нас и так очень мало, против нас очень много разных опасностей есть, и поэтому в погоне за каким-то личным успехом кого-то подставлять либо кому-то вредить – это неправильно во всех смыслах, и в религиозном, и в моральном, и в общечеловеческом, и поэтому необходимо всегда стараться помогать другим. В долгосрочной перспективе это дает больше пользы и тебе, ну и это дает мультипликативный эффект. Сегодня ты помог одному, а завтра оказывается, что ты помог 1000 людям. Жизненное кредо? Да у меня нет как такого жизненного кредо. Просто пахать. Просто надо работать. Если ты за что-то берешься, берись за это полностью, засучив рукава. И не подводи людей, которые доверяют тебе. Наверное, это самое главное. А насчет привета, ну, каждый день со всеми близкими людьми общаюсь, каждый день передаю им привет, но, тем не менее, конечно, хотелось больше поблагодарить, наверное, всех, кто нас поддерживает. Кого я вижу лично, с кем я общаюсь лично, кого я не знаю, быть может, но вы следите за нами и нас поддерживаете. Огромный вам рахмет. Только вот с вашей поддержкой мы спасаем нашу нацию, и только с вашей поддержкой мы сможем сделать Казахстан более успешным. Рахмет.